Не, у меня сейчас чувствительность меньше стоит, чем тогда. В том году у меня была чувствительность больше, сейчас меньше. Давно я играл Cuphead. Я не могу понять, какая у меня чувствительность, потому что у меня, во-первых, в настройках выставлена какая-то чувствительность. И еще на мышке выставлена чувствительность. Что это за лох? Да я в рот торгел. Теперь. Блять, вот эти чурки вылетели конченые. Ну, конечно, они не надамажили. Блять. Чтобы они сгорели, да. Хотя раза. Разоток. Да иди нахуй! Так он динозавр, блядь, какой гореть нахуй. Это вот гныло. Ну, блять, уже вторая бомба вылетела. Блин, как непривычно тебе без ПК? У меня всегда Бедняк. нафиг справа какая-то штука была, а теперь ничего нет. Ага, слышишь? Это, конечно, Он охуенно, но написал, мне сейчас пиздец. я ему написал где-то нафиг 100 сообщений, а он мне знаешь, что написал? Ну. Ага. О, они друг друга прикинь. То есть Я спустя читер. 100 сообщений он написал просто ага. Спасибо. Блядь, мандавошка тупая. Ну А ладно, мне это уже первая должен попытка, нафиг похуй. ответить на сообщение штук 40 нахуй. Тут я Умен, помню, блядь, как он уже надо. нахуй писать разучил. Кстати, Жесткий танки у меня умен. уже предплечье болит. В смысле Ну, нахуй? блядь, какая Блядь. хуйня. Так, я на спинку даже не опираюсь. У меня Потому что есть если идея, я как ты сидишь обопрусь, сейчас. то я буду где-то, ну, примерно я не достану ни до клавиатуры, ни до мышки. Не, мышку я могу поближе сделать, клавиатуру тоже. Ну тогда у меня, знаешь, у меня будут локти уже висеть в воздухе, понял? А мне это не нравится. Это тупизм ебаный. Представляешь, блядь, локти. Вот, представляешь, у тебя кисти нахуй на столе, а все остальное нахуй висит в воздухе. Это же хуйня ебаная. Надо, короче, нормальный стол купить, который как треугольник, понял? А у меня, знаешь, у меня стол, как сказать тебе. Бля, ты очень вовремя он выстрелил. Подожди. Ну пошла нахуй, бомба тупорылая. Ну и хуй знает, у меня не треугольник. Блядь. Не, знаешь, у меня типа, как сказать, у меня типа прямоугольник, только закругленный. Чуть-чуть. Ну как сказать, он не Ты внутрь, нахуй а несешь. снаружи, наоборот, закругленный, понял? Я не знаю, как сказать. Я нихуя не понял, что ты сморозил. Ну и хуй знает, как сказать. Ну, он у меня не... Блядь. Ну, короче, смотри. Блядь, может я просто нарисую, нахуй? Ты говорил, что ты хуёво рисуешь. Ну, давай. Да, блядь, подумаешь, пару линий нарисовать. Думаешь, я Сейчас форму стола... посмотрим. Нет, я не сам стол нарисую, я просто нарисую, блядь, платформу, нахуй, блядь, стола. Все. А, Сам стол я рисовать не буду. ты сейчас Монолизу Я не должен мне смогу нарисовать нахуярить. его в 3D, Да, он. блядь. Ты что, ёбнут? Опа, Это на, нереально. изи. Ой-ой-ой. Да как ты сдох? Ну сколько у нас? Я вас понял. Какая-то третья попытка? Миллионная. Блядь, я, короче, нарисую на рабочем столе. Ничего страшного. А можно по линейке рисовать? О, спасибо. Нет. Мне линейку дали. Это Представляешь? читерство, алло-выкинь. Да мне похуй, мне дали линейку. Блядь. Это читерство, рисуй без Бля. линейки, алло, блядь. Да Фашист. мне похуй. Раз мне ее дали, значит можно. А как линейку перевернуть? Что он только так вот Ее выкинуть надо. по горизонтали крутится, что ли? Как ее крутить? А, вот так. Да, Алло? ебаный магнит. А ну нахуй пошла бомба. Блять, а как дальше линейка рисовать, если дальше она по-другому у меня?
Да, О, блядь. можно... Дима, можно колесиком увеличивать круг. Я в ахуе. Ты еблан, ты не умеешь пользоваться линейкой в 24 году? Погоди-ка. А, блядь, у меня стол чуть-чуть по-другому. Иди лечись. Стоп. А как? Блядь, она прям на меня вылетела, проститутка тупорылая. А, ну все, я понял, я все понял. Так, вот так пой. А Ой-ой. как мне... Ага, нормально. Вот так пойдет. Вот так. Так, берем вот это. Я сказал, просто берем. И вот отсюда. Ой, какой видишь. Э, Ну, блядь, синяя нет! сложная. Назад. Ну ты когда хуйню уворачиваться, заебал. Офигеть, я могу рисовать, но не могу стирать. Вот облом. Это у меня сейчас вся память на компьютере закончится. Да ладно, нормально. Ебать, это... Я тут меньше. 400 с чем-то. Блядь, я какой-то широкий слишком стол нарисовал. Мне похуй, ты там разберешься. Вообще он должен... Блядь, ладно, я просто могу стереть вот это всякое говно лишнее. Ой. И просто делать вот так вот. Да, блядь, ёбаный магнит. Да, блядь. Я сказал, что мне надо рисовать. Да твари! Так. Линейка долой. Ластик, привет. Блядь, ластик стирает все нахуй на своем пути. Пиздец, ластик уёба. Так, погоди, не так. Блядь, у меня предплечье болит просто пиздец. Сломай себе жопу. Тут ты сгорел. Ну пошла нахуй бомба от меня, не подходи ко мне. Опа, лохи. Вот уже сканер готов. Анскильные, попученные. На колени, на колени. Такие. От каешечки пососал Владимир. Да, блядь. Ну все, я типа что-то нарисовал. Он Не, должен ну я могу сдохнуть, еще эта голова типа нарисовать тупорылая. вот эту половинку. А нужна она? А нахуй она нужна? Ладно, нарисую тогда ее тоже. Давай, типа, не знаю, оранжевый. Да Потому что она ебал, как нужна. от этого уворачиваться? Это просто пиздец. Да пошли нахуй, ну они просто не дают места, чтобы залететь сюда, уебище. Блять, какого хуя? Еблан что-то рисует. Да, блять, я просто... Я просто не хочу руками рисовать. Линейкой надо рисовать круглой. Думаю, так пойдет. А, ну у меня вот это получается. А, так она больше, ебать. Нихуя себе, я как будто что-то новое об своем столе узнал. Это страшно, конечно. Ну, давай как-то так сделаем. Насрать, короче. Я все равно примерно рисую. Тебе нахуй не надо точно. Блять, это я, конечно, не... Блять, Я наверное, обычный чувствительность... прямоугольный стол, я пиздец. И ты поебанный, конечно, жизнью, но так нормально. Блять, нет, это не так. Надо чуть-чуть... Значит, Ну, по 3 блять, это уже бомбы. слишком сильно. Хотя нет, блять. Сука, я не знаю, как нарисовать. Ты, блядь, там Монну Лизу срисовываешь, или что ты, еблан? Просто стол нарисовать ты не можешь, это да? Вот так. Все, я что-то нарисовал. Вот это... Ой. Ну, я типа что-то нарисовал. Наконец-то сдохла долбоёбка. На 4 Там хп. вообще тут еще есть, блядь, дохуя всего. Но, блядь, этот стол слишком крутой. Слишком большой.
Да чтобы вы сгорели, ну как уворачиваться от этой Ну, я хуйни? нарисовал, знаешь, стол, вот, получается, Мгм. первую платформу, и у меня справа есть еще Ну так ниже это платформа. охуенно, но я сдох, понимаешь? Ну, это похуй, это не моя проблема. Я не знаю, я что-то нарисовал. Это чисто верх стола, считай. Ну, то есть, это там, где вот красное, это получается там, где э, мой монитор Мгм, находится, клавиатура, всякая мгм, хуйня. Ой, мгм. я что-то херачу. Блядь. Ну, конечно, мне Вот так нанесли урон, выглядит. чтобы сгорели. Ну, блядь, я что-то нарисовал. Конечно, он какой-то широкий получился чуть-чуть, ну ладно. А чуть-чуть уже, ну ладно. Это, знаешь, если честно, как будто это нож какой-то. Я нож нарисовал, только Футболчик, жирный. новый скин. Да, новый скин. Ой, блядь. Не вовремя. Выбежал я, конечно. Я нарисовал стендов новый скин. Ну это такая там, не суди строго. Это нож. Всё-таки. Типа что-то, блядь. Так оно на... Блядь, ну я все равно криво нарисовал столб. Вот там, где судей, там вообще по-другому нарисовано. Ну ладно. Тут, типа что-то похоже нарисовал. Ну, похуй. Блядь. Вот это шоу оранжевое нарисовано, это тоже платформа, только она ниже на 10 сантиметров находится. Да что ты сгорел, ёбаный в рот. Половина. Он ёбнутый, как этот врач. Мы по-любому хоть одно хп заберет сначала. Ну, рискнем сейчас. Сейчас я охуею, конечно. Сейчас пизда будет. Если я пропаду, знай. Я не виноват. Ну, блядь, ты Надо сдохнешь. просто зайти посмотреть, что мне дали. Играть навряд ли я вообще смогу. У меня будет 5 FPS, мне кажется, даже 4. Стой играть. Ты сейчас все увидишь. Какая разница, скажу я или нет. Когда нахуй 360 только что сделал, но скот ёбаный. Блядь, 360 в 2D играть? Она развернулась на 360 градусов. Как дельфин Пиздец. ёбаный. Да блядь! Нет! Ёпты. О, спасибо. А где мышка? Вон она. Да пошел нахуй. Тан-тан-тара-тан-тан-да-да-да-да-тан. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Если его никогда не пройдут, это пиздец, он слишком долгий этот толстый нищий. Да пошел ты нахуй своим магнит. Это же, блядь, почта нахуй. То есть мне бы сказали, что эта почта существует. Стоп. Аккаунт разделил аккаунты? Что нахуй? Это ебанутая хуйня. Ты вроде там рисовал этот стол, да, свой? И шо? Ну, это хуйня, не стоп. Я нарисовал стол. Ты долбоёб. Нахуй ты его рисовал? Не, пиздец. А нет. Юма мне тут наград дают. Я уже заебался кнопку OK нажимать. И сколько у меня FPS? 8 FPS, лол. В какой игре? Блядь, ты что, слепой? Я только что в нее зашел. Я не могу посмотреть, я в каточке. Побрал Старсику. У меня матч Ну, выйди виндовчика. из окна. Стоп, какая у меня графика вообще стоит? У меня мышка нафиг
Не, 0 FPS. И мало, у меня 2К разрешения. А Кая, типа, 100... 1280 на 720, да, надо ставить? Поменяй качество на хуже, я хуй знаю. Где расширение минимальное сделай там только У меня решай, качество блин. графики высокое, какого хуя? Оно там по заводским настройкам идет, короче. Ну да иди нахуй, короче. Ты когда сразу игру скачиваешь, она там Нет, у меня настройки понятно какого-то настройки. хрена от другого ПК стоят. Ай, блядь. Хотя тут все поменяли, я теперь не понимаю, что, блядь. Ну как это нахуй уворачиваться, долбоёбы? Ой, Ладно, бля, да давайте что вы загрузим это. сгорели нахуй? Давай хотя бы FPS больше сделаем. Я просто выстрелил из ФВшки 40. Из Вантандера ты? Да, из Вантандера. Выстрелил. Я понял. Из Вантандера. Блядь, Ты пиздец. из Вантандера. Как ты нахуй мог 60 FPS. говорить Ван Логично. Тандер, когда, блядь, логично, что Вар Тандер? Ты Ну, блядь, англичан Вантандер ёбаный. говорится удобнее, чем War Thunder. Я не знаю. Ты тартавый просто, я хуй знаю. А ты через жопу. Ты Ой-ой-ой. через жопу. Ты через жопу, понял? Ты жопаный каточек. Какой я 48 FPS видел. Да-да-да. Сейчас будет 8. Тебе показалось. Блять! Да, это было 5. Мне показалось, это 5. 5 FPS, нахуй. Что это нахуй? Она разворачивает 350 градусов проститутка тупорылая. Отъебись от меня. Ну, ща. О, ну уже меньше. Вот ты 360 ноускоп делал? Уже 13, 22 FPS, 19 FPS, 33, 32. Вау, 30 FPS держится. Нет, Не оно пизди. упало. Оно упало. Что у тебя за начинка там? Intel Pentium, блядь, или что там? Да, Intel Pentium. Intel Celeron? Что у тебя за начинка реально? Мне даже Да интересно говно. стало. Не, ну мне просто интересно. А что за графика директор какой-то? Графика RTX у тебя по-любому. Э, Так. А качество текстур нельзя поменять? В смысле нихуя это нельзя поменять? В смысле деформацию ландшафта тоже нельзя поменять? Что? Левый глаз. В смысле левый глаз? Выключить левый глаз. FPS. Выключить. Да. Что, Иван? Совместно с... О, нихуя. Я уворачиваться начал. Нихуя я уворотливый. Нифига себе ты уворотливый. Ты Джеки Чан? Меня пизда. Сейчас один Ладно. урон. Я почти прошел, ёбаный в рот. Детальный дальний баланс. Что, блядь? Я думаю, попытка. А, ты в War Thunder играешь? Ты не в LAN, у тебя War Правильно, я Thunder что... тебе на твоем компьютере? Нет. Так, блядь, у меня на минимальных настройках тут, блядь, 20 FPS. Ну так это нормально. Тут самая минимальная графика из минимальных. Да чтоб ты сгорел. У меня картон тут грузит. Картонный тоже. Я сейчас не знаю, что у меня в игре будет. Давай самолеты, что ли. Ой, как же я хочу уже на нормального босса пойти, это пиздец. Я заебался этого робота тупорылого. Что, Погоди, блядь, мне тут дали... контрить? Оп, второй як. Ема мне дали тут. Только это все на время. На 6 дней дали. На 6 дней як дали. Як 1Б. Я Охуеть. богатый. Я завидую. И чё, все, блядь?
Сначала верхнюю, потом нижнюю, потом середину. Так, я все понял, все говно. Так, вверх, вниз, Бля! вверх, да. Я почти 4 хп прошел, боже. Ты только что так Скилл. закричал, что аж у тебя звук нахуй отрубился. Наушники охуенные. Знаете, у них звук охуенный, но микрофон такой адресня ебаная. Ты сгорел. Не хочу. Сука. Ну, хуйня крутилась, блядь, вокруг меня, как луна вокруг земли. Так, погоди. А у меня хоро есть? Нету хоро. Я его прошел, что ли, уже? Я Я хоро забыл. прошел, не. А, ладно, смысл смотреть, если ты, блядь, War Thunder поиграть. One Thunder. Да, он, да. Так ты... Вон там. Извини, я ошибся, не хотел сказать War Thunder. Да, извиняюсь. Извиняю. Ну, Облом. слушай, а у тебя Ладно. джойстик есть? Нет, откуда? Почему? Иди скачай, долбоёб. Джойстик. Да, эмулятор. Симулятор джойстика? Да. Какой пиздец. Что я несу, нахуй? Ну, я вообще хочу купить джойстик, но у меня денег нету. Сейчас я бомбы нахуй как скину, ты охуеешь. А, обязательно. Не, ну мне нужно было... Я увернусь. От кого? От бомб? На бомбу. Нехуй делать. Я в капхеде такую ловкость нахуярил. А, ну все, я налетался. Вот за мной сейчас бомба летит, чтобы раз бухла нахуй. Пошла нахуй. Пошла нахуй. Ударал! Ты каким образом, алло? Ну ладно. Блять, Иди как-то долго нахуй я от вылетал, меня. если честно, нет? Я вылетел нахуй. Влетел в самолет и Слава. налетался нахуй. Так я даже бомбы не скинул. Свои бомжатские. Ты что думаешь, что было бы интересно снимать вообще на это? А ты же давай это видео на Pornhub запишем. Да. Что, ёбаный? Так там реально снимали эти какие-то прохождения, ебан. Блять, мне пизда. А нет. Нихуя я уворачиваюсь. Нихуя. Нет, я. Я помощь в уничтожении спиздил. Блять. Ёбаная картонка не видно нихуя на заднем фоне. Блять, Блять, долбоёбы. поебало дал мне. Кто ставит нахуй? Ну что за газ хуйня? Тут на просто задний колесико? фон ёбаный мешает. алло. Представляешь, крутить колесико, ебашить так вот. Да чтоб он сгорел, это колесико ёбаное. Хорошо. Я поверю тебе. Ой, я забыл. Ускорение. Ну хватит кидаться мочой своей ёбаной. Даже бомба не понадобилась, боже, блядь. Анскилл. На колени, псина. Бомба не понадобилась. Да, я Прямо бомбу такой тупо, же. я фармил бомбу, короче, и она мне не понадобилась, он лох такой. Б. Сейчас я перезаряжусь.